Часто задаваемый вопрос, какой подшипник гудит, правый или левый. Как определить? Вот у меня сейчас гудит подшипник спереди. Смотрите, едете, когда загудел подшипник, просто на ходу вот так поворачивайте руль или влево, или вправо, или влево. Если при повороте налево гуд усиливается, то это правый подшипник. Если при повороте направо гуд усиливается, то это левый подшипник.